Не будет надежды приехать, увидеть, услышать. Не будет ее никогда, понимаешь? Уже никогда. Я в чувствах своих поднимаюсь все выше и выше. А что для тебя мои чувства? Всего ничего? Ерунда? Ты даже не знаешь, что я уже где-то далече за той непредвиденной нами доселе смертельной чертой, когда ты не сможешь уже целовать мои плечи, и я не смогу, отвечая, шептать: «Мой любимый, постой!» Нас жизнь разлучает, а ты и не знаешь об этом. Все так же в своих копошишься проблемах опять. Я буду служанкой, царицей, глупышкой, поэтом, но ты не сумеешь уже никакую меня целовать. Нас жизнь разлучает навеки, уже разлучает, а ты все не можешь понять, что остались мгновения у нас до той роковой, неизбежной, кровавой печали, когда он наступит внезапно, прощание последнего часа. Звонишь невзначай, говоришь безразлично устало, как будто бы столько у нас еще дней и ночей впереди. С ума бы сошел, если б смог догадаться, как мало осталось вдвоем нам по жизни вот так безмятежно идти. Но я ничего не скажу до конца, будь что будет. Живи, как и жил, не предчувствуя сердцем кровавых потерь. За эту неправду ни люди, ни Бог не осудит. А ты прозреешь, конечно, потом. Ни сейчас, ни теперь.